Ну и более подробно мы эту тему обсудим с начальником штаба РДК Александр Фортуна с нами на связи. Александр, здравствуйте, рады вам в эфире Freedom. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, знаете, в силу информационной тишины, так бы сказать, очень много чего нельзя говорить в открытую, нельзя говорить в информационном пространстве, дабы российский оккупант об этом не узнал. Но поделитесь, Александр, в первую очередь, пожалуйста, теми рейдами, которые уже можно озвучивать, успешными рейдами, и насколько они были неожиданными для российских оккупантов. Ну, давайте так скажем, все те мероприятия, которые были медийно освещены, вообще, в принципе, за все время работы на территории Российской Федерации, они были успешны все. Если мы говорим про поставленные перед мероприятием задачи военного характера, политического, медийного, задачи все были выполнены, где-то даже, скажем так, резонанс был чуть более высокого уровня, чем ожидалось. Есть еще определенные операции, ну, мы их называем больше технические, которые мы стараемся не освещать. Это доразведка каких-то участков границы, засадные действия, там определенные маневры для сковывания противника, для стягивания сил. Мы не всегда и не везде это афишируем, поскольку такова специфика проведения этих мероприятий. Александр, а если мы говорим о подведениях итога года, да, не знаю, можно ли об этом говорить, когда идет война, но все равно мы видим, как меняется война. Она меняется не только каждый год, она меняется каждый день. А как изменилась РДК за вот этот год? Что вы можете сказать? Были ли, например, да, возможно, вы можете этим поделиться, были ли у вас новые бойцы именно с территории Российской Федерации? Возможно, на вас как-то выходили, возможно, вы как-то расширились. Возможно, вы как-то изменили свою тактику. Опять же, если об этом можно говорить. Ну, давайте так скажем, я как глава штаба в определенной роли исполняю, знаете, роль и функцию такого директора по развитию. Поэтому для меня всегда результат недостаточен. Мне всегда кажется, что развитие недостаточно высокими темпами идет. Но, тем не менее, если мы объективно сделаем такой срез за уходящий год, корпус действительно вырос практически в 4 раза. У нас появились новые ребята и рекруты, приехавшие к нам из России и из третьих стран. У нас появились новые ребята, которые попали из плена. У нас появились ребята, которые пришли не из плена, а по программе «Хочу жить», которые целенаправленно переходили на украинскую сторону. И это не единичный случай. У нас есть люди, в том числе попавшие в плен, люди, я имею в виду представители армии противника, попавшие в плен в Курской области и сдавшиеся, опять же, намеренно. Сейчас эти ребята прошли курс молодого бойца, и часть из них уже находится на боевых задачах, часть в ближайшее время готовится. То есть с точки зрения рекрутинга, ну, давайте так скажем, мы динамику видим хорошую, хотелось бы, конечно, больше, но тут есть определенные проблемы роста, как у любого другого большого, быстро растущего подразделения. Мы где-то, может быть, чуть-чуть не успеваем с уровнем проведения КМБ, не хватает специалистов, где-то там еще какие-то моменты технические. Но это все связано с тем, что подавляющее большинство хороших специалистов всегда находится на фронте, и для того, чтобы воспитывать, так скажем, молодежь, не всегда есть время, банально. Вот, поскольку у нас концепция корпуса в том числе заключается в том, что любой человек, являющийся членом РДК, он является боевой единицей, и он в том числе, помимо каких-то административных функций, хозяйственных функций, он выполняет в том числе и боевые функции. Любой человек может поехать на задачу в любое время. Если мы говорим про, ну, так скажем, какие-то стратегические направления расширения, мы достаточно существенно развили свою деятельность на территории Российской Федерации с точки зрения взаимодействия с партизанским движением. Мы достаточно успешно
развиваем свой БПАК, мы его сейчас очень сильно модернизируем, усиливаем, хорошие очень результаты, стараемся очень много этому времени уделять. И стараемся очень большое внимание, время, силы, средства уделять развитию нашей бронегруппы. Я думаю, что ну, вот совсем в ближайшее время она очень себя хорошо покажет. То есть и техника, и специалисты, и люди постоянно учатся, постоянно обкатываются на боевых задачах. То есть мы ну, уже из, так скажем, легкой пехоты превращаемся в нечто более серьезное с другим уровнем задач. Александр, честно, очень радуют эти слова, что присоединяются к РДК россияне, которые выходят на вас самостоятельно и хотят вам помогать, но, знаете, все равно мы живем в войне, мы видим, что происходит, и доверия мало. А вот, если можно, уточнение. А почему эти ребята к вам приходят? Это идейная такая... вот они приходят, потому что идея, они приходят, потому что просто хотят выжить, им лишь бы, ну, им нет значения, за кого воевать, или это люди приходят за деньгами? На самом деле, когда мы начинаем общаться вот с подобной публикой, всегда в первую очередь обращается внимание на мотивационную составляющую. Если есть люди, которые готовы к нам прийти из там, каких-то идейных, идеологических побуждений, и мы понимаем их мотивацию, это одна история. Если есть люди, которые, их, кстати, большинство, вот вторая категория, это люди, которые в данный момент уже находятся в плену, и по большому счету их очень тяготит нахождение, так скажем, в местах, где они сейчас пребывают, и им просто хочется выйти на свободу, скажем так, прогуляться, я не знаю, пожить такой иллюзией свободной жизни. Эти люди, они немножко, конечно, хитрят, они пытаются нас часто убедить в том, что у них есть там определенные какие-то взгляды, пожелания. Ну, это достаточно легко проверяется, это видно сразу, и таких людей, которые просто хотят выйти с лагеря, мы, естественно, к себе не берем. Ну, по поводу денег, если человек идет к нам из-за денег, знаете, моя личная позиция как главы штаба, она такая. Если человек идет за деньгами, значит, он наемник. Если он наемник, значит, он продает свои боевые умения, свои навыки за деньги. Да, мы готовы, конечно, такой вариант рассмотреть. Мы готовы нанять какого-то специалиста, платить ему деньги, если уровень его знаний и умений практических, он будет соответствовать тем запросам, которые нам выдвигают. Но вот я пока таких людей не видел. Поэтому люди, которые приходят к нам в надежде что-то заработать, при этом особо ничего не умеют, ну, конечно, нам это не интересно. То есть у нас на самом деле на сегодняшний момент с точки зрения рекрутинга очень большой фокус на квалификацию людей, на качество людей. И если 2 года назад мы брали практически всех, поскольку мы все-таки там были маленьким достаточно подразделением, нам необходимо было набирать личный состав, то сейчас у нас очень серьезный конкурс, и если человек не соответствует нашим ожиданиям, то нам проще отказать и смотреть других людей, чем брать ну, просто кого-то, лишь бы он был. Александр, очень интересный момент. Я, мониторя в силу своей работы российскую пропаганду, постоянно вижу какие-то патриотические ролики, особенно это пропагандист Соловьев публикует, о невероятно огромном количестве добровольцев, которые желают идти на так называемую священную войну, как они это называют. Но вы говорите о том, что в 4 раза увеличился ваш штаб, и это наоборот говорит о демотивации внутри Российской Федерации идти на войну обычным россиянам. Какая информация у вас по этому поводу, по поводу демотивации, деморализации? У нас информация из непосредственно Российской Федерации от нашей там определенной, давайте скажем так, агентурной сети, информационной сети, состоящей из людей, которые не просто мониторят какие-то паблики, а которые общаются, которые работают в том числе и в силовых каких-то ведомствах и ну, имеют отношение непосредственное и к войне, и к набору людей с той стороны. Все добровольцы, которые были за Российскую Федерацию в начале широкомасштабной войны, они уже давным-давно погибли. Либо они находятся в местах лишения свободы.
на сегодняшний день это у нас, опять же, непрекращающийся поток ЗК разного рода, это непрекращающийся поток срочников, либо людей, которые, так скажем, очень низкого социального уровня. То есть это люди, для которых попытка уйти на войну – это такая очень призрачная, иллюзорная возможность заработать деньги для того, чтобы закрыть какие-то свои определенные финансовые обязательства. То есть это должники, это неплательщики алиментов, это кто-то вот из подобной публики. Поэтому, если мы посмотрим на срез какой-то по простым, давайте там солдатам, я сейчас не буду говорить там про офицеров, а мы просто возьмем какую-то линейную пехоту и обычных солдат, то средний портрет это люди, которые либо попытались вырваться из тюрьмы, либо люди, которые надеются что-то заработать. Но в силу того, что Министерство обороны Российской Федерации огромная бюрократическая машина, которая при любой возможности не выполнить свои обязательства, этим, естественно, воспользуется. И можно помониторить огромное количество пабликов, где люди жалуются, где люди пишут, там приводят различные доказательства, как их обманывают с выплатами и так далее. И, конечно, это очень сильно людей отталкивает. Поэтому господин Соловьев, в общем-то, ничем не удивляет в данной ситуации. Он рассказывает то, что хотят слышать. Александр, на завершение тогда скажите, пожалуйста, вот нас, в свою очередь, смотрит, кстати, и очень много россиян, русскоязычных людей и в Грузии, и в Казахстане, и, в принципе, во всем мире. Вот сейчас у них в голове, я уже представляю, такое себе разногласие. Включаешь Соловьева, включаешь Скобееву, там все прекрасно. Военкоматы забиты, все желают идти воевать. А с другой стороны, количество рекламы рекрутинговой в России увеличилось. Количество выплат увеличилось. Это же говорит о демотивации в целом. Если, например, допустим, сейчас один из наших зрителей – это человек, который желает вступить в РДК и желает бороться с путинским режимом, но в силу тотальной цензуры, информационного вакуума и страха перед ФСБ, что их телефоны прослушиваются, он этого боится сделать. Как, Александр, вы бы посоветовали этому человеку вступить в ряды РДК, но так, чтобы для него это было безопасно внутри самой Российской Федерации? Ну, таких примеров очень много. К нам ребята приезжают постоянно. И давайте так скажем, Федеральная служба безопасности Российской Федерации, она является страшной только в Российской Федерации. Ее по-настоящему боятся только там. И это такой в определенной степени стереотип. То есть там люди запуганы, они считают, что, ну, это, знаете, как там 37-й год, и ночью стучат в дверь, куда-то уводят. Конечно, этого не происходит. Любой человек, обладающий, ну, совсем какими-то азами информационной гигиены и безопасности, какими-то правилами, может абсолютно прекрасно обезопасить себя в плане общения с нами. Для этого ему достаточно иметь отдельный номер, отдельный телефон. Он может написать нам один раз лишь всего в чат-бот, который не отслеживается. И если мы понимаем, что этот человек предварительно нам интересен, то дальше его переводят, ну, так скажем, на другие средства и инструменты связи, которые не мониторятся ни ФСБ, ни кем-либо другим. Это и почта Протон, или там еще определенные инструменты. Мы проводим общение с человеком, если все хорошо, ну, то есть мы обозначаем, так скажем, правила игры, что человека ждет, как это будет выглядеть. Если все хорошо, все прекрасно, человек выезжает в третью страну, мы говорим, в какую проходят дополнительные проверки, ну и, соответственно, затем мы ему говорим о том, каков механизм заезда к нам, который отлажен, и, в принципе, он у нас на постоянной основе работает. Поэтому давайте я вам так скажу, отвечу на этот вопрос. 9 из 10 людей, которые попадают в руки силовиков, и о которых затем говорят, что это люди попали
к силовикам из-за нас, на самом деле это просто несоблюдение каких-то, ну, абсолютно элементарных правил общения в сети, общения в мессенджерах. И это люди, которые просто, ну, изначально наплевательски к этому отнеслись. Те люди, которые следуют инструкциям, ну, на моей памяти из многих-многих сотен не было еще ни одного случая, чтобы вот кто-то нам написал, и ему на следующий день там дверь болгаркой выпиливают. Александр, спасибо вам большое за то, что вы присоединились к нашему эфиру и вот так подробно рассказали о РДК. Очень хочется, чтобы действительно было у вас побольше добровольцев. И я думаю, вы понимаете, почему мы этого хотим. Александр Фортуна, начальник штаба РДК, был вместе с нами в эфире.